Не секрет, что постоянное напряжение, усталость, стрессы приводят к головным болям, проблемам со здоровьем, снижают нашу работоспособность. Мы становимся раздражительные, начинаем плохо выглядеть, и у нас портятся отношения с окружающими. Поэтому так важно уметь расслабляться. После сеанса релаксации вы будете полны сил и энергии. Восстановленный и отдохнувший организм будет более устойчив к стрессам, а настроение поднимется. Приятного прослушивания!